В шахты Ростовской области съехались около 300 сильнейших атлетов из 16 регионов страны. И в этой серьезной борьбе 5 представителей Ингушетии завоевали сразу 3 медали. 2 золотые и 1 серебряную. Настоящей сенсацией турнира стал 10-летний Ахмат Мальцагов из Ингушетии. В тяжелую атлетику он пришел всего год назад и вторые в его жизни соревнования. Но именно здесь, в весовой категории 67 килограммов плюс, среди юношей 10-12 лет, он завоевал свою первую медаль и сразу же золотую всероссийского уровня. Соперником нашего земляка был 12-летний атлет, но двухлетняя разница в возрасте не стала помехой. Ахмат показал в сумме двоеборья 78 килограммов, на целый килограмм больше, чем у серебряного призера. Его золотой результат – 30 килограмм в рывке и 48 в толчке. Вслед за юным коллегой на высшую ступень подиума поднялся и Анзор Евлоев. В возрастной категории 13-15 лет и весе до 89 килограммов он не оставил шансов 9 своим оппонентам. Сырного жигтая хырсы, сумнежите результат, где кадр дата за это удалось что результат. Конкурент бар, дикейж барыш, ханч чобар конкурент бар драуч. Россия сохобо конкурент барыш, так Россия хас, Россия чудо кая усу, халхаш Россия тук ярч гангш. Царю до кая жосу, танандрез Россия захса, план захса. Серебро в копилку нашей команды принес Адам Сальсанов. В своей весовой категории до 81 килограмм среди 13-15-летних он соревновался с 12 атлетами. До золота Адаму не хватило всего 5 килограммов. В сумме двоеборья он поднял 191 килограмм. Борьба была невероятно упорной. Таким образом, наша сборная тяжелоатлетов блестяще выступила на престижном турнире. 2 золота и серебро – это серьезная заявка на лидерство. И, как признался главный тренер команды Мурат Галаев, такие победы – закономерный результат упорного труда. Слабый турнир ЯЦ, один из лучших турниров из России. Календарный план шла же. Ну, конец года, результатом доволен. С января месяца выступать даже. Да, были ошибки, но немного. Ну, я думаю, это исправим. И теперь с новыми амбициями и закаленным характером наши тяжелые атлеты готовятся к следующему испытанию – первенству России, которое пройдет в марте будущего года. Цель одна – снова подняться на всероссийский подиум и доказать, что ингушские богатыри одни из сильнейших в стране. Адам Гулоев, Сулейман Костоев, Магаз 24.